сказать большое спасибо салону Керама Марацци за прекрасный мастер-класс, за прекрасные контакты дизайнера. Нам очень понравилось, очень много технических моментов рассмотрели на данном мастер-классе. И, в принципе, с помощью данной информации действительно можно сделать качественный ремонт своими руками, своими усилиями, без посторонней помощи. Большое спасибо. Привет! Значит, чем было полезно это мероприятие? Да на самом деле все. Жалко, что не пришли, потому что узнали и закрепили у себя в голове ту информацию, которая есть, которую все знают, и часть деталей той информации, которая, наверное, такая секретная, из которой не все дизайнеры охотно делятся. А вот Валентина, на самом деле, нам рассказала даже о ряд таких ошибок, даже в текущих проектах, в которых совершается. Мы все вместе посмеялись и задали те вопросы, которые либо непосредственно тех, кто ведет сейчас строительные работы у себя дома, и задали те вопросы, которые их интересуют, или дизайнеры задали свои вопросы.